Спасибо. Я буду краток, на самом деле, взаимоотношения с антимонопольным комитетом мы выстраиваем. Мы меняем свою систему регулирования в первую очередь профучастников. И сегодня конечные бенефициары как у нас скрываются. У нас нет по профучастникам закрытых бенефициаров. По акционерным компаниям это сделать достаточно тяжело. То есть у нас есть определенная глубина раскрытия информации, есть мировая практика, ниже которой, ну, наверное, будет очень тяжело идти, это да, вызвать определенные споры и создаст определенную зону дискомфорта. Насколько я знаю, общаясь сказать, в кулуарах с представителями антимонопольного комитета, они используют достаточно интересные рычаги для получения информации, в том числе по связанным лицам, если получают информацию за пределами страны, ну источников не так уж и много, есть официальная переписка с органами, представителями телефонных стран, мы тоже пользуемся этим инструментом, но, как мне сказали, они работают с службой внешней разведки который также является поставщиком информации. Для меня это было определенным сюрпризом. Ну, и для всех присутствующих здесь, представителей бизнеса, также должно быть понимание, что не надо скрывать, лучше там открыть или правильно выстроить корпоративную структуру. Если говорить о налогообложении, я с вами согласен, что э, акциста был предупредительный выстрел, наверное, все-таки. Обсуждая, смотрите, когда вводили Акциз, обсуждали 3%, торговались на полтора, но тем не менее мы не получили стимул для развития рынка. Если ведется система, точнее, если будут отменены льготы по налогообложению, по налогу на прибыль для института совместного инвестирования, то, то а, можно сказать, что большая часть сегмента коллективных инвестиций просто умрет. Это факт. Будем откровенными. А, наша борьба с техническими бумагами она не закончена у нас остается непаханное поле работы с институтами совместного инвестирования, где, к сожалению, есть элементы технических бумаг, но все должно проводиться в прозрачном поле, знаете, как чтобы с водой не выплюснуть ребенка. То есть у нас должны сохраниться институциональные инвесторы, у нас должны сохраниться правила, должно сохраниться доверие к этому институту. Поэтому действовать нужно достаточно аккуратно, ни в коем случае не убить вот налогом, давайте или отменим, или введем что-то нет. Более того, когда вводится какой-либо налог, необходимо достаточно серьезно посчитать экономические последствия. У нас, к сожалению, я не видел прецедентов, когда будет инновации и делаются реальные, скажем так, по крайней мере, презентуются данные, почему это делается и какие последствия для экономики, для бизнеса, для граждан это будут. Относительно налога на капитал. Ну, моя личная точка зрения, скорее всего, это пугалка. Вряд ли это будет введено, вот. но это повод задуматься. Если вы владеете активами, финансовыми активами, и эти активы будут облагаться налогом, надо понять экономическую сущность этого налога. Если вы работаете, зарабатываете, у вас есть прирост капитала, ну возможно некое экономическое существо там есть, если же вы просто владеете активом и за право владения вас облагают налогом, возникает вопрос, в этой юрисдикции вы хотите владеть активом, то есть и соответственно мы получим обратную реакцию со стороны бизнеса. Здесь просто нужно быть максимально осторожными со стороны бизнеса, общества. Я рекомендую достаточно жестко занимать позицию по данным новациям, Но хочу отметить, вы не увидите ни одного документа, который бы описывал эти новации. Пока это все слухи. Слухи можно комментировать, можно нет, да. но, видя историю определенных действий, мы все-таки понимаем, что под этими слухами может быть какая-то почва. Поэтому занимайте более активную позицию, у вас достаточно много штыков. Вот. Вы бизнес, вы создаете для страны продукт, вы создаете для страны репутацию, поэтому страна на вас держится. Можно рассчитывать ваши слова как готовность сотрудничество с представителями бизнеса в этом плане, в защите вот как раз комиссия, адвокат, инвестор. Я усвоил. Спасибо. Я думаю, что все присутствующие инвесторы тоже. Спасибо. Вопросы еще?